Ну, звука, по-моему, и так нет. Да, Гречуков тут не сгорел, нахуй. Где бы надо все-таки быть? Что-то необычно. Необычно. Красава. Да, коврик. Не проткни на коврик. Че не просит-то? Это Москва. Он, да? Не, Бенникс не мог найти, втяг не мог найти. Я еще говорю, что я не могу разобрать такой. Плаваю, блядь. Я нихуя не говорю. Клещи у тебя же были где-то хорошие. Ну. Пиздец. Ладно, не знаю, что не сказать. Это, кстати, можно спросить у Антонио, он его разбирал изначально первый раз.